Всем здравствуйте! Сегодня с вами я, Альбина Сергей Дворянчикова, эксперт в области оздоровления и омоложения. Сегодня тема у нас особенно детская. Все мамочки и папочки, которые нас смотрят, тема для вас. Потому что что может быть прекраснее, чем когда ваш ребенок здоровый. И как же все-таки защитить своего ребенка и не запускать таких проблем, как аденоиды, танзелиты, конъюнктивиты, риниты, все, что с этим связано, потому что, конечно, дети, еще не сформировавшейся иммунной системой, конечно, бывают очень ранимы, особенно с вариациями переохлаждения или когда какие-то стрессовые моменты, дети тоже переживают. И все эти вещи сказываются на их иммунитете. Ну, я уж не говорю о том, чем мы их иногда кормим, потому что это тоже снижает иммунитет. Да. У многих родителей отправляют детей, особенно в садик или в школу, отправляют детей, и дети начинают болеть. Есть ли хоть какое-нибудь такое средство, которое бы просто решило все проблемы? И сегодня мы будем говорить о коллоидном серебре. Это продукт, который абсолютно безвредный, который работает на все виды вирусов, бактерий. Это обычные профилактические мероприятия. Сейчас расскажешь, Сережа, про коллоидное серебро. Я просто скажу, для чего это и как это просто сделать. Вот представляете, вы делаете одну манипуляцию утром, когда ребенок проснулся, и вы забываете о всех проблемах. Просто берется коллоидное серебро, оно пшикается. Открываем ротик ребенку. Пшикнули в ротик, обеззараживает. Пшикнули в ушки, пшикнули в носик. Ох, красавица я сейчас. И отправили в садик, это все, и в школу. Это все, что нужно сделать. И будет какой эффект? Никаких аденоидов, никакого танзелита, ларингита, отита и тому подобное. Это мега профилактика. Просто, я не знаю, волшебство. Все люди, которые у нас пользуются им, не страдают такими проблемами, спокойно ходят в садик и не болеют. Сережа, расскажи, что такое коллоидное серебро? Первое. Очень многие боятся относительно серебра, что серебро якобы накапливается, аккумулирует в тканях. В данном случае мы говорим о высокого качества коллоидном серебре. В данном случае я могу вам сказать, что именно такое коллоидное серебро совершенно не остается, спокойно выводится. Фишка еще коллоидного серебра в том, что микроорганизмы никак до сих пор не приучились как-то противодействовать, никак не могут привыкнуть, никак не могут приспособиться к этому веществу. Бактерицидность коллоидного серебра настолько высокая, что он захватывает практически всю патогенную микрофлору. Это грибки, вирусы, бактерии, патогенные, паразиты, все чувствуют неприятие к этому веществу. А фишка в том, что даже вирусы не могут ему противодействовать. Серебро выключает питание этих патогенных штучек, живых, неживых, я уж там не знаю, и вирусы не могут размножаться, они погибают, конечно, вместе с клетками, и все. И останавливается процесс размножения. В данном случае, если вы просто профилактируете периодически, совсем незначительным количеством, не нужно постоянно брызгать, но есть определенные периоды, когда это нужно использовать обязательно. И вот эти вещи, эта профилактика позволит вашему ребенку избежать очень многих проблем. Вот так вот. Особенно, когда вы ведете в садик или в начальном этапе, или вы знаете, что дети в садике болеют, то без этого средства просто никуда. И вы будете уверены, что ваш ребенок не заболеет, не схватит эту инфекцию, понимаете? Ведь в определенном смысле, когда дети начинают особенно куда-то идти, ну, например, в садик, в школу или вообще еще в какую-то там организацию, кружок, неважно, где идет определенное скопление таких же, как и он, идет обмен определенными флорами. И понятное дело, что адаптационные механизмы иммунитета еще не совершенны у организма, а дополнительный стресс усугубляет это. И вот эти вот моменты, они, конечно, всегда сказываются. Ребенок немножко нервничает, иммунка немножечко подсаживается, и здравствуйте, вирусы, бактерии и паразиты.
Я бы хотела еще добавить, что у детей по мере развития, особенно годик, 2, 3, 4, 5, еще не сформирована лимфоидная ткань. Поэтому дети легко, быстро заболевают, поэтому дети легко, быстро схватывают все Иммунитет подряд. просто не справляется еще с этим. У него нет еще таких вот четких отлаженных механизмов. И происходит разрастание лимфоидной ткани, потому что организм адаптируется, и он начинает больше вырабатывать. Нам больше надо выработать вот лимфоцитов и лейкоцитов, поэтому разрастание лимфоидной ткани, наши аденоиды, наши миндалины, это в определенном смысле защитная реакция организма. А теперь мы начинаем вторую часть нашего эфира. Если у вас есть такие проблемы, как ребенок спит ночью плохо, затрудненное дыхание, появился храп, постоянные сопли, начинается уже даже отит, а не просто отит, а серозный отит, эксудативный отит. Так же, как увеличение миндалин, постоянные ангины и все, что тоже с этим связано, увеличение вот этого вот лимфатического кольца вокруг, оно воспаляется, увеличивается в размерах. И вы стоите перед выбором и не знаете, что делать. Одни врачи рекомендуют срочно делать операцию, другие... Врачи, я бы так сказал, те ребята вообще очень быстро все решают. Вот, и считают, что это действительно так. Но ничего лишнего в организме человека не существует. И лимфоидная ткань создана для того, чтобы блокировать вход всей патогенной микрофлоры, вирусов, бактерий и всего, что туда поступает. И если это кольцо удалить, то, естественно, мы просто открываем свободный проход. Вот. Поэтому не торопитесь делать операцию. Не спешите. Не надо, никуда спешить. Также не делайте проколы в ушах, когда вам говорят, у вас собралась какая-то жидкость, сейчас мы проткнем вам ушную перепонку, выкачаем жидкость, она обратно наберется, потому что сама причина не решена. И, во-первых, конечно, это не касается, допустим, каких-то неотложных, сильнейшие боли, когда натягивается перепонка, какие-то активные процессы. Нет, мы не про это. Мы сейчас говорим именно вариацию профилактических моментов, когда ребенок, в общем-то, нормально себя чувствует. Ну да, сопельки текут, ну там еще что-нибудь, да. Но увеличенные аденоиды и увеличенные миндалины. Да, храпит, да, затруднено дыхание, да, дышит ртом. Это не значит, что надо идти делать операцию. Есть решение. Это значит, что в организме накопились уже токсины от вирусов, от бактерий. Идет мощный воспалительный процесс. Они размножились уже внутри. Лимфа не справляется, лимфоидная ткань увеличивается. Для того, чтобы увеличить синтез как раз лимфоцитов и лейкоцитов, они еще обычно недоразвитые, поэтому очень быстро погибают, образуется большое количество гноя, возникают гнойные процессы, и все это усложняет жизнь ребенка. Что же делать? Что же делать в этом случае? И здесь, конечно, нужно работать комплексно. Наша задача подавить патогенную флору, бактерии, вирусы, грибки, возможно, червячки. И не дать погибнуть своим собственным клеткам, что обычно очень часто, конечно, происходит при назначении ударных доз антибиотиков. А также помочь ребенку вывести все токсины, которые уже накопились благодаря этим паразитам, этим вирусам и бактериям. Сегодня мы расскажем о конкретной программе, как мы работаем с аденоидами. Аденоидит, это называется воспалительный и танзилит. И присоединившийся отит чаще всего бывает. Почему? Потому что это все взаимосвязано. Здесь евстахиевая труба, проход к уху, там все открыто. Здравствуйте. И здравствуйте вам. Вот и ринит, и отит, и танзилит, и все вместе чаще всего. Чаще всего все задействовано, так как лимфоидная ткань реагирует, как говорится, повсеместно. Как мы работаем? Конечно, у нас мы используем антибактериальные средства, не антибиотики, а растительного происхождения. Это кора муравьиного дерева, селеном. Направляем
целенаправленно на кокков, на всех стафилококков, стрептококков и все, что может быть. Противовирусная активность также присутствует. Кошачий кокоть, трава, которая действует на многие виды вирусов. Кстати, мы забыли сказать, что чаще всего, знаете, какие вирусы вызывают вот эти вот аденоиды, вот этот вот комочек в носоглотке, который... Это чаще всего вирусы, бактерии присоединяются потом, это цитомегаловирус, это герпес-вирус, это грипп, это ОРЗ. Это ковид наш любимый. Да. Вот. Это еще кто у нас? Да много. Всяких вирусов много, их много. Просто чаще всего это вирусное заболевание, к которому потом прицепляются коки, различные коки. Так, мы сказали кошачий кокоть, кора муравьиного дерева, солодка с имбирем для повышения иммунитета, а также снятия воспалительных реакций. Плюс, конечно, еще и блокирование размножения и распространения вирусов и бактерий. Это тоже все. Причем в данном случае у нас присутствует здесь комплекс, здесь присутствует и имбирь, здесь присутствует и шиповник, экстракт шиповника, то есть витамин С, который тоже активизирует все иммунные процессы. И в данном случае солодка у нас тут как комплексный продукт. Обязательно добавляем хлореллу, потому что наша задача как можно быстрее вывести все токсины из организма ребенка, потому что организм уже задыхается, он не справляется. Хлорелла срабатывает очень быстро, прям в хороших дозировках мы ее назначаем, и она просто запатентовала себя на очень высоком уровне. И конечно, еще одна водоросль. Это келп, это мощная антивирусная водоросль. Многие не знают об этом, что келп обладает очень мощной противовирусной активностью и является одним из приоритетных вариантов противовирусной активности. Ну и я бы еще отметил один такой общенародный продукт, называется он чеснок. У нас в данном случае используется гарлик, который имеет именно экстракты, то есть такой насыщенный, опять же, не такой активный запах, и поэтому можно всем употреблять его в достаточно хороших, качественных дозировках. Оздоровление проходит не неделю, не 2 недели. Если у вас хроническая форма или поставлена уже 2-я или 3-я степень, этот комплексный подход длится не меньше месяца, возможно 2 месяца. Нужно это все вывести. Это антибиотики работают, когда вы химически принимаете. Но это очень временно, да. И не всегда и не помогает, комплекс, и не факт. У антибиотиков есть один очень большой, я бы сказала, жирный недостаток. Антибиотики сажают иммунитет в ноль и убивают печень. Тем самым... Но еще и убивают собственную микрофлору до нуля, я бы так даже сказал. Поэтому ничего хорошего в данном случае нет. Да, улучшение есть, бактерии мы победили, но они снова появляются через определенный очень короткий промежуток времени. И снова здравствуйте, и снова танзелит. И снова ринит, и снова аденоиды, и снова все те процессы, которые происходят. На фоне этого оздоровления, конечно, мы подключаем воду и коллоидное серебро. Коллоидное серебро прям капаем в стаканчик и пьем эту воду. А если уже вода с коллоидным серебром вместе? На таком оздоровлении ребенок получает очень хороший результат. А, вы уходите от операции. Б, вы оздоравливаете организм. С, вы не вредите организму, значит, не сажаете иммунитет ребенка. И С, очень всегда спокойно, когда мы знаем, что ребенок оздоравливается. Ну, он просто активный, он просто веселый, он просто такой динамичный, и все ему хорошо и радостно. Я бы еще добавил к этому, конечно, мы рекомендуем определенное питание, чтобы не, как говорится, зашлаковывать организм, помочь, и ощелачивание с помощью наших электролитов, нашей чудодейственной воды и продукта под названием H-500, который очень хорошо и качественно выводит все
метаболиты и выводит все арадинуклеиды и выводит так называемые арадикалы, которые сплошь и рядом в большом количестве образуются. Если у вас есть проблема с аденоидами, и вы стоите перед выбором, решение есть. Не спешите на операцию, просто пишите «хочу», мы с вами свяжемся и поможем вашему ребенку. Ну, также, если у вас есть диагноз такой вот прямо хороший махровый танзелит, и ангина вас просто замучили, точнее вашего ребенка, то тоже, конечно, этот же комплекс поможет разобраться и поможет восстановить лимфоидную ткань, и она войдет совершенно в норму, и никаких проблем не будет, и абсолютно никаких постоянных обострений тоже. Сегодня с вами были я, Альбина и Сергей Дворянчиковы. Пишите нам, и мы обязательно вам ответим. И вам поможем, и поможем вашим детям, и вашим родителям тоже.